Вы видели, вы историю видели пятиэтажной дрочильни? Вам не раз, ну вы не слышали? Вы где вы услышите, на Бурмалде я рассказывал Синий? Хотите, я вам расскажу историю? Да. Историю. Да, Хотите ёбнутую историю? давай. А ну давай. Короче, Палага говорит, есть местях тут в Таиланде, понял, в городе, говорит, ну, тупо смешно там, понял, но это тупо дрочильня. Ну, говорит, ну, надо сходить, потому что это, типа, метовое место, идите туда, не то, чтобы, ну, типа, кайфануть, а просто поорать, понял? Потому что это, типа, ну, место, в которое надо сходить. Потому что, я говорю, ну, ладно, мы едем туда, сейчас, на мотороллерах хотим. Приезжаем, ну, Лолыч тоже со мной был, понял? Заходим в этот плейс, тупо 40 малых сидит. Ну, малые, ну, не самые лучшего гатунку, как будто, понял, яблоки с дерева гнилые попадали. Ну, что-то, типа, из этого разряда, ну, кушать можно, понял, но ты когда кушаешь, ты такой, кислинка попалась, понял, в моменте. Ну, не суть. И я, короче, мы приходим, куча этих малышек, куча малышек, и я самый последний пикаю, говорю, Лолу, пикай кого-то. Он какую-то пикнул, все попикали, и я пикаю. Все, она меня ведет в лифт, я говорю, hello, там, my name is Артур, она не понимает, она мне говорит на ломаном английском, I not speak English. Вот так, я думаю, ой, ебать, сука, история, думаю, ебать, я попался в дрочибельный дом, братан, там 5 этажей, она везет меня на 4-й этаж.